Друзья, всем привет, с вами канал Будда Гришна. Вот эта история с батискафом Титан, она становится все более острее, потому что воздуха у них остается буквально на 3-5 часов, насколько я понимаю. Вот что пишут СМИ. Подлодка компании Ocean Gate перестала выходить на связь 19 июня, через 45 минут после спуска. С того времени береговая охрана Штатов начала смертельный отсчет. У судна оставался запас кислорода всего на десятки часов. Значит, основатель Ocean Gate Стоктон Раш, это как раз у его жены прабабушка с мужем погибли на Титанике. Тоже интересный момент. До этих событий был уверен в несокрушимости батискафа, созданного его компанией. Так напоминает тоже. Кто-то тоже был уверен в несокрушимости. Судя по нашим проверкам, говорил он, мой аппарат неуязвим. Когда ему напомнили, что похожие чувства испытывали строители Титаника, Раш лишь рассмеялся. Сейчас он находится среди 5 членов экипажа, которые заточены в бездне Атлантического океана. Ну вот, что называется, природа показывает человеку, что не нужно быть настолько самонадеянным. Значит, ну вот вы знаете, что значит, шумы эти услышали, шумы не шумы, но это нужно все поднимать. И вы знаете, говорят много интересного, и в том числе, почему американцы не пустили англичан помогать, американцы, канадцы никого туда не пускают, возможно, там какие-то секретные работы пишут. Значит, а может, они и сами уничтожили, не хотят никому показывать, по каким причинам. Такое тоже может быть. Поэтому нужна международная независимая организация. Сообщает сопредседатель Союза ветеранов боевых служб ВМФ Виктор Блытов. Значит, друзья, ну, на самом деле здесь история довольно интересная, потому что вот еще он говорит, если бы рядом находилось надводное спасательное судно с хорошей лебедкой, глубоководный аппарат с манипуляторами, который смог бы зацепить, скажем, батискаф, тогда шансы были бы. Надводного судна нет. Тоже вот интересный момент. Они откуда он там вообще взялся-то, как он там появился? То есть обычно спасательная операция, надводные суда, батискафы, которые опускаются там и так далее. Нет, может там это, конечно, все есть, но воздух у них остается на 3-5 часов. Собственно говоря, если они вообще еще живы, если они не замерзли, если их не расплющило, если они не взорвались, как говорили в средних слоях, если, значит, на средней глубине, если у них углекислого газа не стало больше, чем кислорода, это как пакет на голове, собственно говоря. Поэтому даже если их найти, говорит специалист, то поднять это не так, он говорит, как что зацепили и подняли. Это необходимо глубоководникам опуститься, зацепить все аккуратно, поднять. То есть это все очень такая кропотливая работа, которую не делается за один час. То есть его даже если сейчас найдут, поднять его очень проблематично. Вот такой вот купили себе за $250 000 штуку. Друзья, пишите ваши комментарии. Конечно, интересно, чем все это кончится, но, по-моему, конец понятен. Да. С вами был Будда Гришна. Подписывайтесь на канал, кому интересно. Ссылочку в закрепленном комментарии в описании к видео для поддержки канала. Кому нравятся мои ролики, можете поддержать канал Будда Гришна. Подписывайтесь на мой телеграм-канал Будда Гришна. Новости в формате 24/7. Успехов, здоровья. Всем пока. До встречи.